Хочу показать простейший узел на память. Один из простейших узлов. Называется травяная петля. То есть веревку. На веревку вяжем обыкновенный наш узелочек. Самый обыкновенный. Затягивающийся узел. А потом делаем всего лишь одно движение. Вот такое. И получаем не петельку, на которой можем крепиться показываю теперь потихонечку. Вот наш узел, завязанный обыкновенный. Смотрите внимательно, куда заходит петля. Вот сюда, вот, вот сюда. Видите? Вот сюда. Смотрите внимательно. Именно сюда. И тогда у вас все получится. Вот у вас готовый узел. У многих с этим узлом почему-то возникают проблемы. Вот коренной, вот у нас петелька, вот сюда вот заходит. Видно? Хорошо, я надеюсь. Вот она, вот. Видите? Я прикрою часть веревки, вот видно. Вот заходит она именно вот сюда. Вот. И завязывается. Не знаю почему, но у многих возникают проблемы. Они все время суют веревку не туда, куда надо. Вот, петелька, вот сюда вот нам надо войти. Вот такая, такой вот узелочек. Все, удачи, счастливо.